Итак, значит, всем привет. Сегодня на озере такая оживленность хоть есть рыбаков. Вот, сегодня, надеюсь, будет писаться со звуком. Надоело сидеть дома, как обычно. Вот решил выйти на рыбалочку половить рыбки. Вчера ходил, позавчера на маленькое. Ни хера не клюет вообще, блин. Не знаю, что за хрень такая. Ну, я на опарыша ловил. Поэтому ни хера. Сейчас на мотыля будем пробовать ловить. Не знаю, будут ли сегодня поклевки какие-нибудь. Сейчас опускаем до дна. Вот дно у нас. Чуть-чуть поднимаю. И будем пытаться поймать кого-нибудь. В принципе, погода стоит хорошая. Тепло. Единственное, что дождь был утром. Ну, на опарыша плохо клюет почему-то. На мотыля лучше. Собака куда-то убежала. Где-то бегает. Ну давай, клюйся, рыбка. Давай, давай, давай. Блядь. Короче, упустил, сука. Оп. Поклевая. Блядь, да что такое-то? Ни хера не пойму. Все уже. Накосячил уже. Сука. Чё за хрень такая? Если честно, я без кивка ловил, как-то по руке более отдавало. Я более чувствовал как-то. Наверное, сожрали уже. Не, еще целый. Здесь на озерах так пробуришь лунку, клюнет один, все, больше клевать не будет. Опять лунку пробурил, опять один клюет. Ни хера больше. Вот пока ноль. Было пару поклевок и все. Я их провафлил. Думается, окунь должен схватить сразу, бля. Здесь как плотва, блядь, берет так аккуратненько. Подразним маленько его. Кстати, смотри, какая собака бегает.
Ждет, когда я поймаю рыбину. Нету пока, нету. Мы сейчас возьмем, наверное, чутка подкормим мотылями теми же самыми. Чуть-чуть. По идее, надо будет подкормить дать, да. Потому что у нас ловят тут на подкормку. Так, чуточку туда кинуть. Может, придет какая-нибудь стайка большая. Сейчас я насажу по новой. Еще мотылька сверху. Иди вон, Жоза. Пакость в леску путается, бля. Она вредитель, самый настоящий, она мешает только. Хорошего она ничего не приносит. Вот так вот. Больше насадили. И ждем. Вообще надо машиной заниматься, блин. Тяга рулевая стучит, надо менять. Пока ничего не происходит. Как по идее это должно быть клевать, что я вообще не понимаю. Почему не клюет, не знаю. Вот такое вот у нас озеро, там рыбаки сидят вдали. Сегодня есть рыбаков. Ловись, рыбка большая и маленькая. Почему так плохо у нас берет?